Доки тренери доводять, що у битві за унікальний голос ладні на все використати свій єдиний шанс на сцені нашого шоу вже готова ця рудоволоса дівчина. Здравствуйте, мене зовут Оля, мені 25 п'ять літ, і я із Києва. какие-то шаги э, в сторону музыки я начала, наверное, довольно поздно, потому что, скажем так, родители мои не очень воспринимали меня как э, будущего музыканта. наверное, потому что они оба э, работники экономической сферы. Я сказала, что я буду поступать там в эстрадно-цирковой колледж. Мама сказала, что только через мой труп. Я училась в экономическом университете. Это абсолютно не то, чем я хотела бы заниматься в жизни, и я не вижу себя в этом. Один из ярчайших моментов в моей жизни, мне было лет, наверное, 8 или 9, я была на концерте Майкла Джексона. Я решила, что все это то, чем я должна заниматься, Время потеряно, да, я все время на эту тему переживаю, поэтому сейчас, как никогда, для меня актуален вопрос участия в этом проекте. Я решила, что я обязана попробовать, потому что иначе я просто не буду несчастным человеком. И вообще, я просто не живу. Пытаюсь это настроиться. И самоток. I never needed anyone. And making love was just for fun. Those days are gone. Leave it alone. I think of all the friends I've known. And when I dial the telephone. Да, the more Нет. Да, да, три года. Класс, класс. Молодец. Спасибо. Добрый вечер. Добрый. Как вас звать? Оля. Оленька, добрый вечер. Вы так, ну, чудово. А скажите, я так сразу наглого запытаюсь, а вы знаете уже, до кого вы хотите? <laughs> Можливо. No. <laughs> я, тоді я нічого більше не буду вам говорити. Просто скажу, що ну, хоча у вас чудовий голос і ви заспівали близько до ідеального, але, але я думаю, що є ще куди рухатись далі. От, я, Звичайно. я знаю куди. Як довго ви готувалися, щоб прийти к нам на конкурс? Готувалися я где-то около плода. Специально для этого конкурса. Специально для, для, да, для конкурса. Крайне. Конкретно с одной этой песни я ее готовила, работала над вокальной составляющей, эмоциональной с составляющей. Да. Расскажите про себя трошечки. Мне 25 лет. Я из города Киева занимаюсь вокалом где-то примерно 5-6. лет. И спеваю рок-гурти. И вообще я спеваю рок. Там, Led Zeppelin, <laughs> Deep Purple. Uh -huh. Led Zeppelin! Led Zeppelin! Так. А ви можете заспівати «Since I've been loving you» кусочок? Ну або що-небудь інше. У мене вилетіло з голови «Holot to love». А музиканти знають? Можете підіграти? Я можу і сама. Давайте, давайте, давайте. Ой! Ой! What I, what I love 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 What Браво Я думаю, що ця саме музика вам найбільш пасує, тому що зараз ви були неймовірно натуральна, молодійна, емоційна і дуже гармонійна В середине все-таки у вас рок-н-ролл. Я запрошу вас в свою команду. Спасибо. Я, я вообще просто в шоке. Во-первых, вы прекрасно выглядите, вы красавица, невероятно. Сцена вас очень любит, и это абсолютно ваше место быть на сцене. Я очень люблю эту песню, я очень люблю Céline Я, честно говоря, ждал вот этой последней высокой ноты. И когда я ее услышал, все, здесь, ну, я просто влюблен. Это невероятно, правда. Спасибо большое. Вы действительно очень талантливая певица. И я, я думаю, что вас уже многому научили. И я действительно ждала услышать вот такое пение на этом проекте ⁇ Голос Украины» И поздравляю с тем, что вы сегодня сумели себя проявить. Спасибо большое. Спасибо вам большое. Я немножко просто растерялась от такого количества комплиментов. Я не ожидала, мне очень страшно. Я очень люблю вас, Каролина, люблю уже очень давно, и вы для меня просто Спасибо. идеал женщины. Вы очень красивая, очень талантливая и вы потрясающий профессионал. И очень люблю вас, Тамара. Это... У меня просто нет слов описать, то, как я хотела бы быть похожей на вас и стремиться научиться тому, что умеете вы. Поэтому я прошу вас не обижайтесь, ребят. То, ну, э, придется выбрать, наверное, из девушек. Не знаю, они поймут меня лучше. Мне так кажется. Наверное. Хорошо, я определилась. Я выбираю... Тамара Гварцетин. Uh -huh. Поздравляю вас. Поздравляю вас. Спасибо. Да. Ой, я очень рада, поздравляю. Это Прям это замечательно. Jacket. Это такое приобретение <mañanaference> structured. в команду, Это очень круто. Сейчас вообще бриллиант у вас, поэтому вообще поздравляю. Я знаю, что такие человеческие слезы, я их бачу. <э <battling> О, а что ты слов первый повернулся, Оля! Тамара, ясно. Наступной недели Волос на межі уяви. Браво, браво! Ау. Сліндіон нір на куріць старунки. Якщо ви в моїй команді не будете, то я далі покидаю проект. Кохання Ані Лорак з першої ноти. Чувак, кльовий такий. Я тебе хочу. Нові тактики бою від Сергія. Ні! Я тебе! не пущу, Я тебе не пущу. Та чи не здасться без бою, Святослав. Я сказал, все. Я ухожу. Счастливо. Перезавантажуйся разом с нами.